Вам заплатят денег, вы еще не то будете кричать мне, писать мне. Я доволен игрой. Видно, что хотели победить. Просто то я не понимаю, почему у нас стабильности нет. Одну, одну игру мы стараем хорошо, потом три игры провальных. Потом снова хорошо, потом снова Но Я Не могу понять, и никто не может понять, только я. С моей точки зрения, э... Ну за результат отвечаю я, это понятно. Тут даже это быть не может речи. Ну я просто не ожидал, что, сколько я работаю в киевском Динамо вот это время, я не ожидал, что команда устроит такое на футбольном поле. Ну это полнейшее безобразие и позор киевского Динамо, я считаю. Не то, что мы проиграли, а, наверное, отдача некоторых игроков. Ну и в целом настроен на игру, наверное. Почему? Потому что уже на первой минуте, на четвертой пропустили непонятно что. То есть пенальти, контрвыпад, потом удаление, второе. Поэтому я еще раз говорю, я хотел бы извиниться перед киевскими болельщиками в первую очередь. Извиниться под, перед президентом, который вкладывает душу и деньги, наверное, в эту команду. Почему? Потому что, ну, я еще раз говорю, это позор киевского «Динамо». Мы можем проиграть, но проиграть в какой-то борьбе. Надо признать, что, наверное, по уровню все-таки мастерства, то, что и подтвердил наверное, некоторые игры, мы, наверное, все-таки уступаем некоторым командам. Надо смотреть реально на вещи, признать правду и говорить правду. Ну, может быть, надо сделать два шага назад, чтобы сделать решаю вперед.